мамули день рождения. Чем же маму удивить? Я решил без промедления ароматный чай сварить. Суп варить я не умею, да и борщ, но хоть зовой. Сердце мамочки согрею, заварю бы чай с травой. Чай сварить нужна наука. Взял и высыпал в горшок мяту, хрен, головку лука и петрушки корешок. После перца чуть добавил и про сахар не забыл. На огонь горшок поставил, сверху маслице подлил. 2 часа мой чай варился. Я на кухне весь вспотел, с бутербродами возился, маму радовать хотел. Пригласив за стол мамулю, чай торжественно налил. Посмотри, как твой сынуля блюдо чайное сварил. Мама, чай глотая странно, вдруг зажмурила глаза. Я увидел, как у мамы по щеке бежит слеза. Мама, милая, родная, я себя во всем винил. Ну, прости ты, дорогая, соль добавить я забыл.